Молодец, успел среагировать. А ведь я хотел тебя убить. Да ты хорош, мужик, хорош. Ну что ты так скромничаешь, умничка? Я вот сейчас только о тебе и думаю. Ты хорош. Лицо хорошо и кожа хороша. Ни морщин, ни синяков, ни шрамов. Чего? Так ты до сих пор не помер? Какой ты у нас везучий. Впрочем, кроме как удачи, похвастаться тебе нечем. Ты жалкий, но мне это даже нравится. Мне всегда нравилось все жалкое, неприглядное и уродливое. А у тебя еще и такой уродливый шрам на лбу. Он мне нравится, я такие люблю. Как же завидно, как же завидно! Может, ты все-таки умрешь? И желательно как можно мучительнее. Сдеру с тебя кожу живьем, выпотрошу твое брюхо, а после этого... Точно! Хочешь тоже стать демоном и сестру свою защитишь? Точно, точно! Так будет лучше! Станешь демоном, и я тебе помогу! Мы будем товарищами! Какие жалкие, какие жалкие! Какие же вы все-таки жалкие! И самый жалкий из вас именно ты! Кто это выглядывает из твоего короба? Твоя родственница? Вот ведь бедолага, остальные-то уже наверняка ничем не помогут. Тому кабану я проткнул сердце, а желтого придавил обломками. Вон как забавно мучается, оставлю его там, пусть сам помрет. А иначе я и сестру твою прикончу. Чужие сестры мне совершенно безразличны. И мяса на костях хватает, а я вот никак вес не наберу. Еще и высокий какой, в тебе наверняка куда больше 60 роста. И от девушек у тебя явно просто отбоя нет. Извивается как букашка, такое жалкое зрелище. Столб тоже слабак, только болтать и был гораст. Я сделал свое дело, сердце остановилось, и он помер. Меня не обманешь, демоны легко различают кровную связь. Значит, это твоя старшая или младшая сестра?